Всем, кто в домике, привет! Сегодня мы будем делать лето в банке. На эту мастерилку нас вдохновили стихотворения российской писательницы Анастасии Орловой. Они такие чудесатые и воздушные, что нам тоже захотелось сделать что-то такое волшебное. И мы с вами сделаем банку с летом и разноцветные цветы. Можно сделать что-то одно на выбор, но сначала полистаем эту волшебную книгу «Маленький-маленький ветер» Анастасии Орловой. В этой книге собраны стихотворения про чудеса, которые нас окружают. Тут даже названия такие интересные. «Яблоко в кармане». Или есть отдельное стихотворение про то, что живет у меня за окном. Или про то, какое удивительное море. И как запомнилась кому-то эта поездка. И сейчас пару стихотворений я вам прочитаю. Мне они очень нравятся. Сверху небо высоко, в луже небо глубоко. Если в лужу оступиться, можно в небо провалиться. Чего только нет в моем окне. И веток пучок, и тучи клочок, и дождь, идущий куда-то, и крыша рыжа и горбата, и провода нитка над ней с радужными бусинами голубей и одной бусиной черной, блестящей вороной. Море от бурь и волнений устало, и без кровати, без одеяла, и даже без мягкой подушки свернулась клубочком в ракушке. Приступаем! Чтобы сделать банку с летом, нам понадобится банка стеклянная любого размера, бумага, чтобы заполнить ею банку, и разные волшебные мелочи, которые найдете дома. Это могут быть помпоны, застежки, пуговички. У меня вот эта долька апельсина, которая напоминает о солнце, или камушек, который напоминает о море, цветы. А из пластилина можно сделать разных жителей. Чтобы сделать цветы, нам понадобится любая бумага. У меня много всяких обрезков, и я их все собрала. Подойдут даже газеты. И чтобы сделать стебель, я взяла бумажные трубочки. Но картон тоже подойдет. Для крепления понадобится клей-карандаш и скотч. Итак, сначала делаем лето в банке. Это очень просто. Для начала давайте возьмем бумагу и просто начнем рвать ее в банку, как будто это такая трава у нас там будет. Так, нарвали. А потом один за другим добавляем разные волшебные мелочи, которые мы нашли у нас дома. У меня это камушек, долька сухого апельсина, цветочек. И еще я хочу сделать жителей в банке. У меня это будет червячок и букашка. Они тоже очень просто делаются. Червячка я просто кручу колбаской и сажаю его в банку. А чтобы сделать жучка, я просто кручу маленький шарик, вот такой почти горошек. Делаем наши цветы. Нам понадобятся заготовленные квадраты бумажки и ножницы. Показываю пример. Берем квадратик и начинаем сгибать. От уголка к уголку делаем такие треугольники. Сгибаем 3 раза. 1, 2, 3. И где у нас такие свободные края, мы начинаем резать. Я режу такой полукруг, вырезаю. А вы можете попробовать еще сделать другие края, как треугольники или как бахрома. На один цветок нам нужны 3 листа заготовки. То есть получится 9 таких бумажных цветочков из разной бумаги. Теперь берем клей-карандаш
И скрепляем друг за другом наши вырезанные цветы. Промазываем серединку и кладем сверху цветочек. Дальше крепим к палочке. Я сзади просто закрепляю скотчем. А потом просто, чтобы замаскировать скотч, я с одной и с другой стороны делаю такую серединку из пластилина. И дальше все повторяем то же самое с остальными цветами. Ну что, цветы готовы. Ставим в банку, пробуем. Мне бы еще хотелось саму банку украсить. Для этого я беру ленты, даже 2 ленты. На одной я завяжу узелок, а на второй бантик сделаю. А еще мне захотелось добавить красок, еще больше красок. Поэтому в банку я положила оранжевый мелок. Вдохновляйтесь книгами, наполняйте банки своими чудесами и всего вам хорошего!